привет, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как сделать пластилин в микроволновке. Я уже показывала, как сделать просто пластилин, а вот этот раз я покажу, как сделать пластилин в микроволновке. И что же для этого нам понадобится? Первое, это тарелка глубокая, дальше вода, дальше краситель. Это может быть гуашевая краска или акварельная, или же просто какой-то пищевой краситель. И это может даже быть зеленка, потому что зеленка тоже красиво красит. Она такой делает бирюзовый цвет. Дальше ложечка, чтобы насыпать, венчик, чтобы перемешивать, растительное масло или оливковое, соль обыкновенная и мука. Вот. Так, первым делом мы наливаем в нашу мисочку воду. Наливаем воду. Вот этого достаточно. Так, а дальше мы наливаем оливковое или же растительное масло. Немного. Где-то вот так вот достаточно. Но это мешать не обязательно, потому что дальше краску добавляем. Я взяла вот такую вот штучку, чтобы перемешать можно было, то есть не перемешать, а краску взять и положить туда. Вот так вот. Вот так вот. Я перемешаю. Вот. Так, и теперь мы насыпаем сюда муку. Вот. Насыпаем муку. Где-то 3-4 ложки. Ну, желательно, чтобы было с горкой. Ну, я думаю, этого достаточно. И немного соли. Где-то 2 ложки, может, или немного больше. Вот, все. И теперь мы должны это все перемешать. Тщательно перемешать. Вот у меня такой получается какой-то немного розоватый цвет. Такой. Вот вы видите, такой какой-то розоватый цвет. Может, еще немножко муки добавлю. Ну, а здесь получаются такие какие-то комочки. Вот. Вот так вот я перемешала. Теперь это все нужно отправить в микроволновку. Вот, я микроволновку поставила. И
И нужно это все поставить на несколько минут. Где-то на 3-4 минуты. Вот, я достала уже с микроволновки, мы должны помешать. И потом это повторить еще несколько раз, где-то 3 разика. Она уже загустевает, появляются такие вот комочки. Да. Вот, нужно еще такое повторить 3 раза. Вот, чтобы оно в микроволновке было, достать его, помешать. И так 3 раза. Вот я достала уже его 2-й раз, и оно уже густеет, уже больше комочки появляются. Это значит, что уже где-то на 4-й, на 3-й раз, не знаю. Но если у вас на 3-й раз не получился, он до сих пор жиденький, значит еще нужно где-то 2 разика повторить или раз. Вот я уже его достала 3-й раз, и он уже такой густой стал. Значит, где-то на 5-й или на 4-й раз уже он будет готов. Вот он уже такой густой, такой еще липкий. Такой классненький. Вот так вот. Вот такой. Ай, горячие. Вот я достала уже его 4-й раз, я уже его поварила. Он такой классный. Он уже такой, уже не липнет к рукам, немножко жирненький и горячий. И поэтому нужно его оставить на 15-20 минут остывать.